Ну хоть ты, Тима, мамку расчешешь, а то как лохудра ходит. Вообще даже не расчесывается. Молодец, сына, молодец. Расчесывай, мамку, расчесывай. Да, вот так, вот так. Да. Лучше волосы укладку сделай. Это вообще мамка ходит растрепа. Ну-ка, говорит, да я еще не закончил. Дай вот сейчас быстро я тебе. Ходишь растрепанная. Если б не сын, так бы и... Ну-ка. Что убираешь, говорит? А что? Все? Нет? Нет, скажи. Все? Ну ладно.